В автобусном парке я работал с 1987 -го года. В 1997 году парк приватизировали. Приватизировали, это долго можно рассказывать только властям, как там преступным путем приватизировали парк. Почему раньше парк был Чернев автосервис? Потом его взяли, переменили еще в ДПП-сервис. Все мы прекрасно знаем, и вы догадываетесь, чтобы уйти от налогов. Потому что ДПП сервис одно предприятие, когда мы его раздеребанили полностью, то мы ушли от налогов. И все идет от приватизации парка. И вот этот, как здесь понимали, говорили Вакуленко Владимир Михайлович, это генеральный директор был автобусного парка. Когда приезжали в Киев ВАП, который возглавлял Рева Виталий Михайлович, Вакуленко и на Киев глаз положил, Чернев Киев воевал из этими нелегалами. И он сказал, в Черневской области только я должен руководить перевозками, все должны подо мной работать. И это было уже года 15-20 назад. Когда он приватизировал свой парк, стали, мы писали в прокуратуру и все, потому что парк был приватизирован по преступным. Эти акционерами, не он, акционер предприятия, его теща Тамара Андреевна имеет больше 400, или это может нельзя акции говорить. Потом Вакуленко Сергей, это Вакуленко Елена, его супруга, и это Кужель, который помогал приватизации. Мы написали, как у Кужеля оказалось, что я акционер предприятия, действительно, Всем рассказывают, что предприятия автоперевозки в Украине всегда убиточные. Но почему такая война идет? Значит, что-то хавается. Это действительно они развели в Черниговской области как мафиозную структуру по уничтожению законных перевозчиков или ложись под их, чтобы платил там взносы, платил это. И эта коррупционная схема в них продолжалась очень долго. Если вы наблюдали, когда у нас становился начальник транспортной инспекции Авраменко, не шел под их дудку, во главе ЦИПКа был профсоюз ЦИПКа, потом ВААП, вот это было, акционер Шуман, писать жалобы на, ЦИП, на, это, на Авраменку. Я ей говорю, зачем писать на человека? Говорит, а мы давайте писать, бумага пришла, они должны разбираться. Потом Бельский голова областной администрации был, в НКУ перевозки. тоже вот этими письмами грязными всех уничтожали. И только ставили на эту дорогу свою схему. Как вот этот вот, Петришин пришел, на заместь этого, как его. Сейчас Панченко. Панченко был корень Юрий Михайлович. Корень Юрий Михайлович не нагнув голову под Вакуленко. Он его убрал письмами. Мама кричала ой, Вакуленкова жена кричала на Еу Маму в садику, что мы твоему сыну билеты сделаем. Это замечательный толковый человек, который разбирается в перевозке и все. Но толковый убирается. Марш... С с этой системой перевозок и поставили Панченко. Панченки пообещали, работай на меня, мы тебе добьем заслуженного працанника транспорта Украины. Что Вакуленко и сделал, потому что во власти Рева ушел из жизни, стал тогда регионал Шкира. Когда Шкира стал, тогда действительно поменяли вот этот, что вы говорили, законодательство, закон 1081. Это Шкира помог. У меня как раз я с 2003 года работал по маршрутах Карюковка-Чернеев, Карюковка-Киев, Карюковка-Барковка. Никому не мешал и им ничего, потому что действительно люди довольны были. И за тарифы, и за цены я делал самые низкие эти цены. А в 2007 году когда вот это вот, да он всю жизнь воевал с этими людьми, хочет занять свое. Мне неудобно рядом быть, написав заявление. Написав заявление, и я стал враг номер один. Пошли письма, и от, а, цыпку заменили, титенок стал. Тетенок подписывает эти письма грязные, что я не легал, и все. Доходят до Киева. Приезжали. П'ять раз у меня или три раза пытались забрать лицензию. Я приезжал к Бродскому в Киев, рассказываю эту правду. Действительно, Вакулинке было стыдно. Все, я говорю: проверяйте, ну, ищите все-таки какую-то правду. И мне эту лицензию оставались, и я работал. В 2000 году, в мае месяце, выставили на конкурс Карюковка Чернегов. Я пришел на конкурс. Вакулинка дал временный талон Коломичуку. Коломичук пришел на конкурс с чужим талоном. Зачитали баллы. В Селенка 36 баллов, у Коломичука 24. Отдайте мне рейс. Они сказали, начали голосовать. Три за, три против. Решение не принято. Я прихожу до Панченки и говорю, ну у меня же баллы, почему рейс не отдаете? Команда Вакулинки, команда ассоциации. Рейс переносится. Прихожу до Панченки второй раз на свое конкурс выставлять. Опять плати 1300 гривен и выставляюсь на конкурс. Выставляюсь на конкурс. Это после мая месяца через два уже пришло туда таксопарк, Коломейчук и Вакуленко. Опять у меня баллов больше. Конкурс не принят и переносится. Вакуленко говорит, Кири, давайте срочно постановление менять, потому что не, мы не можем забрать его рейс. Выходит постановление 1080 это 4 которое у меня должно 3 года быть, ой, год как три механики, три медика, и ну, баллы считаются. Новое постановление, прихожу я на конкурс 11 в 11 месяце. Зачитают Вакуленки 15 баллов, мне 13 баллов, Коломичуку 9 и Курганскому там тоже 9 или 7. Ну, Вакуленко выиграл. Я встаю, говорю, уважаемая комиссия, Панченко, это Петришин, вы неправильно дали информацию. И вы же всех людей обманываете, понимаете? Они все четко. Я выхожу до Прокопенки и говорю, так и так неправильно. Они уничтожают малый и средний бизнес. Подавай в суд. Я подаю в суд это в Добрянском Заяц, судья Заяц. Заяц говорит, это правда? Я говорю, да, правда. говорит, ничего не могу сделать, Добрянский сказал, я их фамилии называю, Добрянский сказал, делать с белое на черное, я суд проиграю. Я выхожу сюда, это, ну, пишу бумагу на прокуратуру. Прокуратура де делает проверку, прокуратура делает проверку. И устанавливаю, я подаю даже фамилии прокуратуры, пишу, что автотранс подал на конкурс недостоверную информацию. Степик, Британ и Калинка, это медики, не работает в автотрансе, а работают в ДПП сервисе. расскажу, почему в ДПП сервисе. Бюджетные гроши получают, без, ну, как заводина, на шару надо туда зарплату им платить. И это, дубина Рогаля в механике тоже в ДП по сервисе. А 30 человек, которых насчитали 4 балла, то есть за механика 6 баллов, за медиков 4 и 5, баллов, и 5 баллов за этого, 30 человек на полную ставку. На полную ставку автобусный парк Галузе угоду кабинета министров заховал под сукно, которые должны платить зарплату по 5, на сегодняшний день по 5-6 тысяч. И налоги платить, это они все запрятали. И сидят только на минималке. Ну, если подробности я потом расскажу, если вам надо. Хорошо, я же вас слушал. И я это, прокуратура пишет письмо в администрацию, прокуратура области провела проверку, и автотранс подав недостоверной информацию. Ну, бумаги этот, Ношенко и эта служба отписала. Селенок областной суд проиграл, ждем киевский апелляционный. Они у Киева подают вот такое письмо, Черневская областная держа администрации, позыв с ЛНК, мы вызнаем, как это проверила прокуратура области. Но в суд приехал... Не знаю, с какими интересами, Вакуленко, Сорочкой, Борисюк, судья, я проиграл. Администрация вызнает, но я проигрываю, потому что действительно при регионах никакой суд не выиграть. Я подал выше то же самое. И я остался нелегалом, который работал с НДС и платил все деньги. На сегодняшний день все говорят, дайте то, дайте то. Надо менять положение и предложение. Транспорт – это самые колоссальные деньги, которые это как сказать, наша держава выделяет 10-15 миллиардов до пильговых перевозок. Мы работаем по 10-15 лет, мы жодной дотации не просили. Она нам не надо. Не трогайте, потому что если там придет 2-3 пильги, вот Вакуленко на собрании выступал, там, где пильговые мы возим, никто туда не едет. Скажи, то рейс, мы завтра пустим машины и будем работать. Я пришел в горы с полком, когда этот просил закруглюсь. Когда просили полтора миллиона на дачные перевозки, как я и говорю, ну, тут полностью коррумпированная схема идет, махвеозная. которые, если надо, я расскажу, которые держава не будет 10-15 миллиардов датировать транспорт, а будет государство давать десятки, сотни миллиардов. Потому что полностью на сегодняшний день все перевозки работают в тени.